Раба Божия Татьяна. Господи, да будет воля Твоя, а не моя. Прости, Господи, клеветствующих, злобствующих на батюшку, ибо не ведают, что творят. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Поздравляю всех православных христиан с великим нашим праздником, святителя Николая. Много лет я ездил к батюшке, отцу Ионикию, в эту святую обитель. И сегодня в этот праздник я приехала сюда. Тут только сходишь с автобуса, выходишь, и сразу не надышишься этим воздухом, потому что даже воздух святой. А вы собрались судить. Кого вы собрались судить? Он ангел во плоти. Он здесь ангел. И у Господа он тоже ангел. И судить его будет Господь. А вы не вправе этого делать. Вы не вправе этого делать. Потому что таких, как он, по всей России осталось. Раз-два и обчелся. И к кому нам голову будет преклонить? Не к кому. Люди, опомнитесь. Не делайте суд над батюшкой. Вы не имеете на это права. Ему судья Господь. Простите и благословите. Господи, благослови. Милостью Божией посетил нас Господь испытанием, посланной батюшке Ионикию нашему народу, чтобы православные люди более были внимательны в этой жизни. Он посылает нам, Господь, этими испытаниями, чтобы мы были кроткие, премудрые, чтобы мы исполняли заповеди Божьи, чтобы... А батюшка, испытание ему послано, это он как горнило, в горниле вот этом очищается еще более чище. Батюшка Ионикий – это Божий пророк, Господи. Только так можно сказать. По его молитвам чудеса творятся. У меня в семье были такие неприятности, несогласие было в семье. Дочь не понимала меня. Сейчас, по молитвам батюшки, я для нее самая милая мама. Был такой случай с сестрой моей духовной. Она страждала недугом винопития. И, посетив батюшку, было полное преображение. Человек, едва-едва двигающий ногами, воскрес к новой жизни. Благодарим Господа за то, что Он нас не оставляет без милости Своей, что посылает нам таких молитвенников и помощников в этом мире. Спасибо, Господи.